Все. Маланина Диана, 4 класс, 26-я неделя. Краткий пересказ произведения Виктора Петровича Астафьева «Стрижонок Скрип». Однажды стрижонок вылупился из яичка в темной норке рядом со своими братьями и сестрами. Мама-стрижиха часто улетала с гнезда, чтобы найти для своих детей пищу и воду. Стрижонок Скрип часто обижался, когда мама кормила не его, а братьев с сестренками. Когда он попытался отнять мошку другого стрижонка, мама клюнула его. У стрижонка Скрипа папы не было. Маме стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей. Когда Скрип подрос и у него появились перья, он захотел выглянуть из норки. Но мама-стрижиха наказала его, потому что очень рассердилась и волновалась, так как снаружи много врагов у маленьких стрижей. Если к норкам стрижей побежали хоть сокол, коршун, ворона или даже черная гадюка, все стрижи дружно налетали на врага, чтобы отогнать его от своих гнезд. Однажды мама-стрижиха гналась за разбойником соколом, но, к сожалению, сокол был хитрый и поймал маму. Так стрижата остались одни, голодные и замерзшие. Осиротевшим стрижатам помогли вырасти соседи-стрижи и вожак Белое Брюшко. Однажды вожак вытолкнул Скрипа наружу из норки, и стрижонок полетел. Он боялся, но все стрижи набросились на него и гоняли его кругами, не давая ему упасть. Так Скрип научился летать, ловить мошек и пить воду. Когда наступил вечер, стрижонок не смог найти свою норку. Тогда он начал рыть свою норку. Сначала он сделал ее неглубокой, и его достали оттуда мальчишки. Стрижонок понял, что в маленькой норке жить нельзя, и поэтому сделал ее глубокой, откуда никто не смог достать его. Теперь Скрип сделался стремительным и сильным. И вот от чего-то стрижи сделались беспокойными. Эта тревога передалась и Скрипу. И вот однажды на рассвете вожак Белое Брюшко позвал свою стаю в отлет. Случилось это в конце августа. Скрип увидел, как тучи стрижей летели к горизонту. Все стрижи прощались с родным краем. Прощался и Скрип, унося на крыльях лето. Спасибо, до свидания.